Найцінніший подарунок, який тільки можна собі уявити, це подарунок, створений власними руками. Сьогодні нас навчить робити такі подарунки, наша гостя, майстриня Яніна Євтушок. Я тебе вітаю. Здравствуй. Розкажи про те, що ми сьогодні будемо з тобою красиво робити. Я бачу ці е, склянки, але. А что это за техника, это называется? Ну, эта техника называется декупаж, а именно бутылки, так как можно делать декупаж не только бутылки, можно досточек, различные посуды, ну и тому подобное. Сегодня мы будем делать именно декупаж бутылок. Для этого нам нужна сама бутылка, а также клей ПВА, салфетки всякие вот красивенькие. вот, Ну и немного фантазии, таланта и руки немного того места. Давай мы сейчас посмотрим на ті пляшки, которые ты делаешь своими руками, мы сейчас их увидим на экране. в интересно узнать про то, как ты начала вообще этим заниматься. И я так понимаю, ты занимаешься не только вот этой ручной работой? Ручно да, я делаю помимо этих бутылок, я делаю еще топиарии. А это ну, вот что-то наподобие, как вот у тебя стоит на столике чашечка с цветочками, только это делается из кофейных зерен, из фатина, то есть небольшие там де деревья делаются, либо же делается, небольшая чашечка берется и как бы с нее выливается кофе, именно кофейными зернами, вот это называется топиария. Ничего себе, ну это действительно все очень красиво, а сколько часов требуется? вытретый, чтобы вот сделать такую пляшку, какую мы, каким мы сейчас на экране. Ну, смотря еще какая бутылочка, самая простая, от часа и больше. А уже посложнее, допустим, как видели, коричневую бутылочку у нас сейчас. Вот, сейчас на... мы ее Да, вот, она, ее больше уже на нее ушло, ну, около трех часов. Ну, это довольно, в целом, интересная техника и интересная вещь. Я тебе предлагаю не тратить время час и приступать до нашей работы. Да, конечно. Вот. За... Загадочная бляшка, бутылочка. А, для начала нужно с бутылки снять наклейки, которые были на ней. А, также после того, как снять бут... наклейки, нужно ее обезжирить. Берется ватный тампон либо там ватка, на нее спирт. И обтирается полностью бутылочка, чтобы была она не жирная и не вклея. Также потом мы э, покрываем ее э, стартовым слоем акриловой краски, Бе... у меня была белая краска, и потом уже для фантазии можно цветную краску, как я покрыла розовой, можно также оставить белые. белую. И даем просохнуть, это как, как минимум часик, и уже можно брать салфетки, которые вам нравятся, и начинать творить. А салфетки, они должны быть для декупажа, чи это может быть обычные? Я беру стандартные салфетки, которые мы кладем на стол в какой-то торжественный день, какие-то там красивые салфеточки с цветочками. Вот как покажи нам, дуже красивые квиточки у нас есть, да, будут вот, на вот такие вот салфеточки, вот такие цветочки. нас я взяла салфетку и вот ее данные эти цветочки мы будем приклеивать. Давай вот. диво да, на, конечно. на, моих очах и на очах наших телеглядачей. Не забываем, конечно, снимать нижних два слоя салфетки. То есть нам, нам нужно Да, нам нужно чисто верхний слой рисунок, потому что он без он с э, нижними слоями не приклеится никак. Угу. Нам нужен клей пива, Наносим какую-то часть на бутылку, точнее, по центру примерно. И начинаем творить чудеса, вытворять. То есть промазывать клеем. Промазывать клеем надо именно сверху. А почему так? Э, ну, так больше пропитывается салфетка, чтобы угу. э, приклеилась она лучше к бутылке. Вот. Потому что если намазать бутылку и приклеить... На, уже на клей салфетку положить, то э, она пойдет бугорками. А так сразу кистью мы можем все бугорки э, и убрать. Ну, это очень такая интересная вещь, она, я думаю, сгодится и как какая-то ваза, и как, не знаю, как просто элемент декора. Да-да-да, в принципе, можно брать не пустую бутылку, а с чем-то уже в середине, чем-то горячительным, интересным, вот. И таким же способом сделать подарок. Ну, это у нас такая совсем березневая пляшка, как раз до 8 березня. Я думаю, это понравится и маме, и бабусе, и, не знаю, и какой-то просто любимой человеке. Так если мужчина, например, сделает, мне бы это очень впечатлило. Ну да. Это, я думаю, особенно если мужчина сделает. Это все, знаешь, я дивлюсь, ты так все легко рассказываешь про то, что это можно, вот вот тут так треба сделать, там так треба сделать, насправді, это так легко, как ты все опусываешь, чи треба все такой? Ну, в докласти? принципе, э, возможно первая бутылочка получится не ахти, не прям как не прям супер. Возможно, где-то будут бугорочки на салфетке, где-то будет недомазана салфетка и от... будет отклеиваться. В принципе, ничего сложного. Главное пропитать полностью салфетку во всех углах. И все получится. Ну, выглядит это действительно очень красиво. Мне интересно про вот так коричного пляшка в тебе стоит. Да. Там очень много монеток. Это ты сделала, потому ты так дывышься, и она, как на самом деле, как вылезают звезды, как падают на тебя. А, ну, в принципе, для начала делается опять-таки салфетками, только э, мы покрываем уже чистую бутылку без покраски, покрываем ее клеем, э, и вот эти вот части, которые у нас в отходы уходят, мы ее начинаем вот скамкивать по бутылке, то есть получаются небольшие волны. Даем опять-таки высохнуть клею. И берем пистолет с силиконовым клеем и приклеиваем молнию. И Пом... потом уже монетки. Да, и происходит. потом уже в, в, так сказать, кармашек этой бутылочки, который у нас получится, мы приклеиваем опять-таки силиконовым клеем эти монеточки. Ну, если эта пляшка которую мы делаем, я думаю, что это для уровня новачок, то это уже для уровня специалистов. Ну да. Это так, быстренько, для Не новичков. Видит. Слушай, а сколько ты пляшок сделала перед тем, как тебе твоя пляшка сдалась идеальной, якую бы ты хотела, ну, прям, какой ты пышалась? Чи ты взагали такую пляшку намащила? Ну, в принципе, есть такие бутылочки некоторые, которые мне очень нравятся. Одна это э, была фотография именно... Оранжевый, оранжевая бутылочка с маяком, Вот. Вот эта мне бутылочка очень нравится. Также нравится вот коричневая бутылка кошелечек. Ну, в принципе, стараемся делать, чтобы каждая бутылка нравилась. Доделывать, что-то там докручивать. Если сделала сразу, и что-то не нравится, постоит, под, под, постоит, я подумаю, что-то еще долеплю, чтобы, чтобы больше нравилось. Вот. У меня есть подруга, которая занимается вышивкой, она скажет, что это... Расслабляет, довольно. Это вот, такая ручная аппарация, Чьи расслабляет декупаж тебе? Чит? Вин за удовольение приносит? Вот? Огромное приносит. За <laughs> приносит огромное, особенно когда э, сидишь дома, какие-то проблемы либо же какие-то нервы минимальные даже. И что-то хочется поделать руками, и когда ты делаешь что-то своими руками, э, в что ты кладываешь душу, э, ну, оно приносит не то, что уд удовольствие, э, какое-то умиротворение, то есть э, успокаивает даже. Ну, это так. Так, такая красота у нас выходит. Нам, нам треба еще, да. я так понимаю, лепить квиточки. И думаю, что мы их Наклеим в короткие музычные паузы и вернемся до студии и продолжим творить вот такую красоту. Ми продовжуємо створювати подарунок своїми руками на 8 березня. В цьому нам допомагає вірніше, це робить своїми прекрасними руками наша майстриня Єніна Євтушок. Робимо ми сьогодні декупаж пляшки, і я думаю, що ми вже на завершальній стадії. Угу. І мене б мені б хотілося дізнатися. Насправді це не так і не те, що це не так складно, але техніка вона доволі проста, але виходить. дуже красивый результат я не могу разумеется ну такие простые вещи але действительно дуже хорошо ну всегда говорят что самое простое действительно красивое то что то не нужно думать то что если чем сложнее работа тем она выйдет красивее чем проще тем она действительно выйдет красивее чем меньше будет заморочек каких то тем меньше будет нервов что где то что то не получилось где то что то Не так приклеила, если бы пришилась. И І... Я думаю, что ты довольно часто даруешь свои поробки своими руками людям разным, возможно, близьким, рідним друзям. И многие чи чарують вони по-іншому, ніж на просто куплені подарунки. Э е, да, действительно, то, что сделано своими руками, оно всегда сделано с душой, с любовью. И друзья совсем по-другому реагируют на, не на то, что где-то куплена та же бутылка, либо у кого-то она же куплена, а когда сделана именно вот с руками человека, который подарит, там совсем другая энергетика в этом подарке. Слушай, ну это здорово и дуже прикольно. И у нас такая ружевая пляжка, действительно, для шинок. Мы закончились с декупажем, правильно? Да. И последний минимальный штрих для украшения. Ну, я думаю, что такая ваза, она прокрасит, я думаю, будет и интерьер. Тем более, женщины очень любят ружево. Ну, не все, но любят. Зараз мы поставим вот. на стил. Вот такая ваза у нас выходит. Дуже красиво, дуже необычная. И я не знаю, мне дуже подобается. Тебе сподобалось, что у нас вышло? Да, конечно, мне понравилось. Если она тебе нравится, то я тебе ее дарю, так сказать, с наступающим 8 марта. Вот. Хотелось бы узнать про какие-то идеи. Можливо, вот мы сделали с да. такой пляшку. С чем еще можно сделать? Да с чем угодно. Понравилась какая-то, допустим, салфетка с кофе. Можно взять баночку с под кофе стеклянную, также ее обезжирить, снять наклейку, покрыть стартовым слоем, приклеить ту, тот ту, ту же чашечку кофейную и где-нигде приклеить зерна, зерна кофе. Тоже будет замечательно смотреться и Подарок и как украшение на кухне. Можно, как вот, допустим, стоит бутылочка с пингвинами. Э, вот. Угу. С, с пингвинами. Вот. Сто... Э, то есть... Я просто... Я вижу, что там есть какие-то такие штуки, я не могу понять, что это. Это какая-то... Ну, это... это ты сделала, схожим на снег. Э, это простой пенопласт. Который мы утепляем стены, либо еще что-то. А, сидела очень долго и нудно, отковыривала вот эти маленькие кружочечки, Тут была гора, наносится опять-таки клей. И вот потихонечку по одному выкладывается на бутылочку, приклеивается сверху лаком, либо опять-таки клеем ПВА. И получается вот такое вот чудо-юдо. Слухай, а що ще можна використовувати для того, щоб зробити таким поверхню, таку рельєфну? Там можливо якусь крупу? Можна крупу, можна соль. Тобто, допустим, взяти просту кухонну морську соль, туди буквально трохи краски будь-якої. гуаш акварель это все красиво перемешать дать и подсохнуть опять таки клей высыпать на клей э, соль и будет такой песочек рельеф. рельеф также также можно вот как на вот вот этой бутылочке а, здесь присутствует э, яйцо именно вот э, сама Шкарлупа. Вот, да. той рельеф, это Да, яйцо. это именно яйцо шкарлупа. Вот. Она, опять-таки, на клей приклеивается, и получается такой рельеф. Сверху покрывается, опять-таки, стартовым слоем. И вот такое чудо выходит. Слухай, там есть пляшка, дуже маленькая, давай мы ее покажем. так. Да. А, я не могу понять, зрозуміти... Как там намалеванный малюнок? Он там, и там, давай покажем нашим продюсерам. А, ну, в принципе, здесь опять-таки ничего сложного. Не покрывается сначала стартовым слоем бутылочка, а приклеивается наружной стороной в середину. Угу. И, так сказать, если бутылка прозрачная, светлая, то она будет просматриваться через второе стекло. И наверх я опять-таки приклеила салфетку, только уже лицом к нам. И... Ну вот, такое вот чудо получилось. Воно действительно очень необычное, и ты не понимаешь, как сначала это делается. Давай напомним нашим глядачам, что нужно для того, чтобы сделать вот такую пляшку, как, ну, что щойно сегодня мы с тобой сделали. А, бутылочка, конечно же, акриловая краска для слоя. Также салфетки, можно как-то купажные, также и простые салфетки. Клей ПВА и кисти. И все. И все. И больше ничего не надо. Так, для тех, кто в танку, это для меня, то есть мы берем э, фарбу и грунтуем. Да. Потом мы вырезаем серветочку да. и сверху клеем мы промазываем это все. Да. И выходит вот такая краса. И если я так и Щось что -то хочет, он может сделать какой-то рельеф туда. Да, конечно, это в принципе не так уж и сложно. Яна, я на это что была с нами. Подарунки своими руками, это действительно завжди дуже приятно, дуже чудово, дуже незвично. Мы сегодня також отримали подарунок с твоих рук, и мне бы хотелось, чтобы ты всем нашим женщинам и девчатам на передодні свята побажала чего-то. Um, ну, желаю настоящего женского счастья, у каждого оно свое, это счастье. Конечно же, главное здоровье, без здоровья никуда. Ну и любви. Я думаю, что и женское счастье, и любовь, это будет не только у всех нас, это будет в тебе, по-перше. Я тебе еще раз дякую. І тобі спасибо. Я думаю, що Яніна не один раз прийде до нашої студії показувати нам, як робити подарунки своїми руками, бо вона багато чого вміє. Сьогодні з була, з нами була майстриня Євтушок, яка навчила нас техніці декупажу пляшок. Ми з вами повернемось до студії одразу після кліпу і навчимось робити гарну зачіпку.